Kia Stinger. Новинка для российского рынка. Появился у нас в марте месяце. Пока представлен с одним турбированным двигателем 2 литра. Начинается минимальная комплектация заднего привода, далее полный привод. Полный привод постоянный. Двигатель 2 литра, мощностью 200 лошадиных сил. Есть варианты 247 лошадиных сил. Скоро ожидается и 3,3 турбодизельный двигатель мощностью 370 лошадиных сил. Отличная динамика, яркий, выразительный дизайн, новейшие современные технологии автомобиля, которые будут дарить радость, эмоции каждый день.